Всем хай, с меня первого, ребятки, не обращайте внимания на посторонние звуки, да, но сейчас VIP Game Pass, 8 новых туалетов, это новое обновление, глич, камерамен, джетпак, спикермен, ничего себе, это что-то уже с чем-то здесь происходит. Так, у нас в стоке глич, камерамен, это мифик, и джетпак, спикермен, это у нас легендарка, офигеть. У кого мифик? Что? У кого миф? Я не знаю, у кого миф. У кого миф есть? Я не знаю. Уже в шоке просто. У типа есть? Не, он просто орёт. Офигеть, у меня. Сейчас посмотрю, у типа реально есть миф. Новый. Да, не обращайте внимания на посторонние звуки, реально, еще раз извиняюсь это. Но для меня это вообще шок, что я сейчас это снимаю. Титан, камерамен. Ну ладно. Новый мифик, я честно в шоке, очень в шоке. Может кто-то все-таки у нас есть кто-то с этим новым мификом. Покажи, пожалуйста, ты в видео 3 мифика. Ты выбил 3 мифика, что ли? Дангер. Я очень хочу найти его, типа. Так, пофиг, какого-нибудь ник. Нет, это не ты. Покажи нового мифа, пожи на видео. Я хочу узнать. Ну, он типа говорит, что у него есть мифик новый. Я надеюсь, что реально у кого-то он есть. Потому что хотелось бы его запечатлеть. Да. Вообще хочу посмотреть на его статистики. Каких? Чел. Новых. Каких? Скажи хоть что-то, а? Покажи в трейде. Ты в видео. Чел, я тебя прошу, умоляю. Я очень прошу этого типа, очень сильно. Открой трейд, я тебя прошу. Нет, не надо посмотреть. Мне статы надо. Капец. Я сказала, не обращайте внимания, извините за посторонние звуки вообще, да. Мне надо все равно так. Прошу. На видео, я прошу. Чел не хочет показывать, пожалуйста. Вот. Здесь обновили эту менюшку, она стала намного красивее. Прям так и хочу. Дангер. Открой трейды на секунду. Пытаюсь затрейдиться с ним, капец, как тяжело. Чел вообще не отвечает, не хочет принимать трейд. Ну, у него закрытые трейды вообще. Дангер. Да он не можешь открыть трейды, чё, я тебя прошу. Открой трейды. Мне очень надо дай чекнуть статы, прошу. Заглич, нифига себе. Я очень хочу, чтобы он принял мой трейд. Май гад. Да блин, он в трейде, чел. Пожалуйста, трейды открой. Ну, не открой, а просто хотя бы прими мой трейд как-нибудь. Я прошу. Покажи статы нового мифика на видео, прошу. Я очень хочу увидеть его новые статистики. Статистики нового мифика. Так, 2500 урона, 0,2 секунды, 12500 ДПС. Титан камерамена больше ДПС. Это новый офигенный мифик. Я в шоке.
Просто даю, я не знаю, что тебе могу сказать. О май гад. Это просто лютые статистики для мифика. Да. Я не знаю, какую мне команду брать. Подскажите какую-нибудь команду на мифик, ну, на эту игру. Я сделал то, что самое главное хотел, показал нового мифика вам. Его статистики новой легендарки. Я в шоке. Да. Это их очень уже много, я очень в шоке, да. Извините за посторонние звуки, а так-то это такое вот коротенькое видео. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока-пока.